Так, я дивлюся, у нас все равно что-то и каменный меч, и половина сета. Это типа, когда ты сдохнешь, стартовый такой набор, чтобы забрать свои вещи чисто. Угу. О, друзья, вы уже а, тут. Это и, и всем привет, друзья. Всем привет, друзья. Это уже третья, третья серия, получается, нашего выживания. Мы уже почти доделали комнату подвального жителя осталось ему версак поставить и печку сейчас все сделаем так а дерево нанимаем а нет есть так вот так и две печки сделаю чтобы он хорошо грибся так сказать Чтоб не замерз. А, то кто у нас в подвале сидеть будет? Хиба что Сережу придется туда посадить? У меня есть свой люкс. Люкс подвал. Да. Так. У все тут там печки. Верстак. И сундук сейчас ему сделаю. Это же все-таки житель подваленный нашей. Я восстановлю дальше колодец. Даже что у Серёжи да. такого такого мая в своем подвале. Ладно, Серёже надо тоже завести трохи печек. А то, что у него э, не дуже люксовый подвал получается. Без печек и без всего. Сережа, я пишу, тебе обустроивать подвал. Хорош. И дерево добудь мне. Окей, я сейчас что-то доделываю в колодец, появилась я его особенно так подзвонил. Очень не хотел Так, а все твой подвал. Здоровенный. Ш М -м. Ага. Так, дерево добудь, окей. Так, сундук. А. И оп-оп. А. Так. Ну, уже трохи живіше выглядит. Так, надо факелы поправить. А. Так. А. Конечно, ты мне дуже ревно его вы... вырезал, так сказать. Mm -hmm. Ну ладно. Сейчас подумаю, я, я что а не вырезал. Так. Оп. Все. Барута реально люксовый подбальчик. Ну, не до был хороший. Обои хороший. Житель. хочет свалить mm -hmm. из нашего подвала? Надо no, mm -hmm. так же идём. Так, ещё последнее дерево, вот тут их сложное было, эти акации. 27 дерева, думаю, нормально, броулинг, акации. Угу. Нормально. Ой, а чё? Ну ладно, может, я так. Так, пок Люксором, вот так. Всё. Так, пошли, покажу тебе три люкс-ремонта. Живите! Люкс-ремонт, так сказать. Вы так не выживите, вы так сдохнёте скоро. Так. Думаю, довольно длинное видео получится. О, хорош. Ремонт хороший. Угу. А, так. Хм. Не знаю, может сейчас жителю даже два ковра постелю. Хотя это у него уже люкс ремонт будет. Хотя, ладно. Давай пускай. Жители, давай спать. О, я уже побег спать. Жители, давай. Я не застрял. Жить, жить. Давай, нет, же, рыть, рыть. давай. Иди, иди, иди. Он не хочет, наверное. Я просто прыгаю. Он застрял. Ага. Сейчас я посплю и буду все нормально. Все, я ему тоже поставлю в белье кровати и коврик. Так, меня, думаю, хорош, хороший сезон, у меня уже два подвальных жителя есть. Один. Живые, живые, нет. Так, работник, э, мне работник мне подвала, работник подвала. <свеч> работник подвала, иди, Родишке. иди, Сережа, Роб... ты работник подвала, иди копай. Сейчас, я тебе это себе не елду. Я тебе всё Yes, Давай, сейчас я буду это кабель, потому что мне надо хавать ты. Окей. Okay. Давай, работник в подвал. Угу. Uh -huh. А ты и дышишь там делай. Не вниз копать, а дальше. Ну так просто прямо да, копайся. А я пойду огороды пересадюсь и пойду хавать. Так. Туда нам на. Дай подвальный житель. Не понял. Сейчас скажу тебе, да, я подвальный житель. А, подвальный. Ты хочешь копать? Я тебе кильку надам, а то ты свалишь отсюда. Ну, не ходи в шахте ходи. Если что, вы знаете, свой номер. я камень, где его назвали и сделать он там такое. Так. Надо грядочки доделать. Ну, надо делать там. Пересадить так. Картофан. Картофан. Картофанчик. выгода появилась, картофельчик. картофанчик. Так, скоро у нас уже будет тонна хлеба. Примерно. Ага, тут выросло богато. Странно, что жители не собирают огорода. Неужели э, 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 житель подвала был фермером. А я не знаю, может, они учились, еще не научились. А вроде бы они умели. Хм. Ну ладно. Вы помню, мы деревню забегаем, а там житель уже последнюю картошку забирает. Да, я помню. И потом последнюю картошку я забрал. Потом я пишу в рай. Не, в ад пришел. Я, что я забрал мою картоху. А, ну тогда иди, наверх, будем прощаться. Сейчас серия будет самая короткая. Я так понимаю. Ну mm -hmm. сейчас я тут еще что сделаю. Да, да, я... короче, устроился на работу деревенским фермером. Бачу, там уже пересажены поля из А тут из окна все поля видно. Жители от меня ховаются, потому что они знают, что не вариант забирать у меня мои поля. А я тут и Кстати, житель может и в мою комнату пойти. Они же двери открывают. Ну да. І, і, тоді... може... і ти тоді переїдеш в його комнату. Шу... <різь> <А, різь> мені робиться бути там двірі сам втім, він там сидіти. Обалдеть. Тут самі крайні огороди, походу, я їх не бачу, і вони вообще почти не вспахані. Ой. Картошечка. Ммм, горячая картошечка. Very hot Мы potato. Мы следующей серии сделаем картошек жареной. 37 картох и выгода. Самое полезное, что есть в мире, это картошка. Так, вертаюсь назад. а Я как раз три места свободы. Для всяких овощей, картошка, она есть. Так, я хочу посмотреть, какую ты шахту нашел. И думаю, заканчивать Шахты. на этом буду. Шахту. Пока сейчас на жителя поднимемся. Она... Я бачу его там, да. Житель. Хочешь хавчик? Я тебе не дам. <гум> так. Я тут не давай, ты Дивлюсь, а ты придерживался того, как я копал. Я тут чуть-чуть сделал без И вс. У меня уже закончились, и я раз мама забрала в ходе. Так, я тут ее свечу, у меня факел есть. Mm -hmm. В шахте <клево> Ой, скелет На мене. Тут его гуру на мене. О, Лук. О, железо. Не добывай пока, что потом добудем. еще железо. Крепилева. Так, это заделать надо. Ого, мне открыли. Это я Жесткий тоже пока что заделаю. Иди на меня, я тут заделаю всякие лишние проходы. Mm -hmm. Тут -то тонны железа, Сережа. Мы Ми миллионеры железни. Мы Ми сделаем железного голема. Такими темпами. Тут -то просто тонны железа. Скелет, я тебя Еще железо. Сережа. Я тебе потом премию дам. Mm. Ты, ты так железом богато нашел. Okay. За... Я сейчас, подожди, дъл... дырка тебе заделаю, чтобы не упасть ты туда. Потом я побачив самого опасного монстра, его даже Эндер Дракон боится. Маленький зомби. Да. Помнишь, как в этом меме, типа, Незаридчик убегал от, кого-то, и потом там маленький зомби за ним показывает бежать? Ага. Заставляем смерти из из У меня тут бой со скелетом. С а у меня тут борьба э, у, у меня у меня лук получается в жизни. Так, ты да, Сережа. Сережа. А я тут заделаю дырку. Это... Мы будем в шахте прощаться или будем на кресле? На кресле нашем легендарном. Ага, я тогда уже между комнатой о, я заблудился. А, нет, все. Не заблудился, показалось. Так, ну я, я... У меня теперь есть лук. Я вооруженный очень опасен. Железный да, меч, да, лук. потом еды чуть-чуть. Жареную картошку на следующей серии. Нет, я мясо тебе дам. Жареную картошку потом дам. Странно, житель mm -hmm. до сих не пришел в свой люкс номер. Ну ладно. Ну, ну надо тебе там. Так, хавчик, сейчас дам. Подивись, на М5 на носила. Рогатый. Да другий рог. Так, ну я хочу опять сісти. а тоді рог не буде видно. А тоді буде вообще. Ты единорог. Я единорог. Я единорог, реально. Ну ладно, думаю. Думаю, на чем можно заканчивать, друзья. И всем пока, друзья, и всем удачи. И всем пока.